Так, сижу, жду, сниму свой наморник. Сказали за 4 часа подойти вот туда, вот туда, вот туда, вот туда, вот туда. И там, короче, тебе выдадут билеты уже. И то, что у меня там нету мест, это такое фигня. Они сказали, что типа так, оно сейчас есть. просят обязательно этот вот сертификат. Так что попробуем. Все нормально. Не переживаем. Мы не дали прикольчок. <говорит> <говорит> Прошла контроль? Ничего не спрашивали, только увидели твою ID-карту и все. Всем а, родственникам скажи но, Родственники, привет! Я в Эстонии Как там улица называется? Яроцата Яроцата? Да Давай, снимай Сняла, не могу уже Короче, мы находимся на улице Яроцата 47 Посмотрите, пожалуйста, эти двери Тут живет Даша Что? Open Тут не так, как Даша говорит, такая же, как у нас Это не такая, как у нас Смотри, какой и у них еще даже не заработалось. О, смотрите, у нас уже давно крысы тут ехали. Это... Чистота. Еще лифт покажи. А он старый. Но ну, он какой-то ухоженный, что. О! Все. Подожди, хочу а я вообще не просто написано. Но... Красавец. Ой-ой-ой. Маша нет. Да. Это новый тренд. Называется эстонская прическа. На ялинку. Да, я думала, я щось... приїду да, і я думала, її що... вже не буде. Все. Я встигла. встигла. На... Це центр, це ратуша. Ялинка. Точка. Такі схожі, як в Австрії, напевно, в Польщі трошки. Навіть. Там сам центр, так? Да? Да. Да. Треба було де фотографуватися. Олде Естонія, щоб все було видно. А, це завжди. Да. <laughs> До свидания. До свидания. <связания> Если ты уже на ходу перевернула. <связания> да? Мы, конечно, прям из за такого ракурса. Да. че угу. Едем к зайцу. В общем, первая новость. <связания> в Таллине, в центре, негде сходить в туалет после девяти. Все, все. Ну, а тут зима, холод, я ж не сяду под кущиком. Короче. <связания> И мы рванули, решили ехать, чтобы быстрее дойти. Мы оставили машину черт знает где, черт на куличках. Короче, решили на этом. Но у меня же нету этой карточки талинца. Они себе заплатили. Я еду зайцем, И мы думаем, всякое-всякое. Они всякое. тут Даша уже в истерике. Я буду стресс сейчас. У нее говорю: вы сделайте, что вы меня не знаете. А я им расскажу, что я хотела пописать не смогла. Вскочила в троллейбус с трамвой, чтобы прижать, мочи попадаться. Я сказала, пампа простраиваю, Я не знаю, как платить. Понятия не имею. Простите, извините. А мне сказали, что если я, ну, типа, если я нарвусь на эстонцев, короче, не, не, не как это, договороспособных, то я заплачу 40 евро штрафа. Ну ладно, у меня как раз 50 -ка есть, заплачу уже, черт так и быть. На пописи ты за 40 евро, молодец. Не пописи даже, блин. А а подержать почему? чтобы я бачил. слава завтра новостям а там они сплять а там ну там два только получается а остальные там зеркальные а сколько их много? ну да На море! Фишка холодная. На И не не, не. И И все, он, закрываю. Закрываю. Эти ножки! Холодом пропитаны! Леняшечка, смотрите! Граждане, мне кажется, перепутала авиалинию. Не туда залетела! И не на том, я не до топку не хотела! sorry <laughs> you Я так, э, не, не, типа я пробираюсь на чужую территорию. Это, это вот так мы ле, едем в Латвию. Я в Латвии. Уже походу да. да. Все, попала. -а -а. Уже в Эстонии. Я Здравствуйте. В Эстонии. Привет. Это Вон Даша на, Даша, на о, Даша училась тут. Тут Даша в магазин, потому что в Латвии он дешевле стоил. Ну, сейчас не очень дешевле, mm -hmm. все осталось. Уже прям все поменялось, наверное, карантин. Из-за карантина тут поставили забор, которого не было. Короче, тут немножко все поменялось. Латвия. Латвия. Эстония. Эстония. тоже так, Шуруе Даша. шарфика, конечно, матери Беляней не мае. Это улица, я тут жила два роки. Десь зла, бо вона тут прожила два роки. А це класний їхній заклад. Волгамок у тебе дуже гарний. Тобто дуже слизько. О, ой! Я чуть не впала. Я не можу йти. Дивіться, я не можу йти тут лід. Все. Теперь я доїду. А что, меня схлопить? весь край. Как был бы хороший кадр. Но тем не менее, я хотела сказать, я ехала сюда на автобусе, смотрела на знаки. И, короче, тут куча знаков, которых у нас вообще нет, в принципе. Ну, они есть, но не какие-то там, не такие. Короче, у них тут есть такой знак, например, в ехали, олени. И мы видели 12 штук оленей, которые там бегают, скачут вообще в живой природе. И вот самое главное для водителей это, чтобы их не сбить. олень, олень, олень. Я такой знак. Э, осторожно, ежики. Ежики. Так, да, действительно, ежики. Ты понимаешь, когда они плодятся и размножаются, ну, водители должны быть очень аккуратно ездить по талии, но ну, потому что у ежики могут перебегать дорогу. Беременные при том ежичи. Очень да. жалко будет, если ее раздавить. Это действительно, ну жалко. Потом есть такой знак жабы. Жабы жабы, это тоже оказывается их, ну что их давить-то зря, они же себе там тоже размножаются, они скачут, ни ночами, они, например, перескачут. что вот тут и там хутора такие, и стоит домик, а в этом домике живут старые, старые люди. То есть что это водитель даст, не знаем, который едет по дороге, и он за 35 километров не видит ни одной машины. Но тем не менее, он может знать, что в этом домике живут старички, и они такие с палочками держатся друг за дружку. Мамы с детьми, просто дети это такое у нас есть, но вот мамы еще есть с детьми. Что это опять сдает водителю, я не знаю, что тут должна приходить мама с детьми, или будет переходить, или но это, ну даже даже не, это не возле больницы, не возле какого-то детского дома. Непонятно. Но есть мама с ребенком, она должна перейти. Водители должны быть осторожны. хотела прийти гарною походкой от бедра, бля, но вышла как каракатица, потому что тут скользко. Надо было держаться за перила. Я все такая шла, как бобка старая. Здравствуй. Я хотела бы тут, боюсь, пугнуть баклан. Эта птичка, она так орёт. Да? По утрам. По утрам Да. Вообще. Они вообще орут как-то так страшно. У них нету музыкального слуха. Место с дыбанки богатых эстонцев – <реш> здибанки, и стомси, русалка И вот мы едем біля той русалки. Не кажется, вот русалка? Я смотрю, но геть не хвоста, ничего, ни чешуи, ни, ни... Ну, извините, цицюк, ни волос, ничего такого. Во, ну, но... все-таки подъехали туда. Вот русалка. Залізли в історію, а казалось, що це это... Побудували в 1902 році, в честь затонув, ну не в честь, звісно, ужас, ужас затонув корабель їхній, який називався Русалка, броненосець. Русалка, який затонув десь в фінському проливі. І оце оце йому ну, в честь цього пам'ятний пам такий знак. Круг вообще А оце променад. Він так і називається Прамінат. Це вулиця 3,5 кілометри. 3,5 кілометри, от туди є, де ходити. Як початку вже в кінці ноги відвадяться. Mm -hmm. І тут от всі ходять, тут гуляють, їздять на самокаті, ще щось там коротше, на велосипедах. Тут же лежать, тут же ж е, загоряють і тут же ж купаються. три з половиною кілометри. От. І туалет. Він працює з 7 до 23. Але заходиш туди, красота. Все вимите, вичищено. Сразу включается свет. И там его не и все полагается, ванничок. Краса и пахнет дерево. Красота. Детвора. Там корабль приплывает. У меня все чего-то размыто. Ну, корабль плывет. Далека-далека в тумане. Видно, что шевелится. Короче, ручки мочаты, Балтийские море, увы, нельзя. <гады> потому что вот тут вот, о, вот я... видите, вот этот след, вот, это уже Аня свалился. <ceu> <slature> <гады> <тас> <io brucio> <гады> я уже нов. <thanks> oh, уже вин, <гады> oh. очень красивый. А вон, она так о, прям лед вот так, как, кулызка. Вау. Я море что такое не бачу. Я тоже не. вот этот живут, оказывается, три года, он и море такое не бачу. А это все перетопляж. Вот это все тогда. Чи -а -а. Гляньте какая вещь. Ты что, да? прям так выпил? Это 100 да. грамм, я студии, да. Это 100 грамм? Да, да, 100 100 грамм. И не тяжко. Набрал вот это и все. То ли ложкой, то ли ложкой пить, то ли так, не знаю, то ли так хлебать. Прикольно. Вообще. Очень выгодно. Сколько она такой коштует? Два евро. Два евро. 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 Такая вулочка. Море, это море, я так понимаю. Ось. Потом мы проезжали и увидели. Я не знаю, тут забыли, наверное. Сходинки зробити, чим вважають, не за потрібне. Його підставили табуреточку. Стаєш на табуреточку, відкриваєш дверці і так само сходиш. Стаєш на табуреточку. Це mm. дуже класна вуличка. Вау! Wow. якась висока штука. Mm. Дуже гарне містечко. Як воно містечко називається? Хасало. Хасало. Well, будь ласка, я, я не вимовляю тут вулиці. Містечок взагалі не запам'ятовую зовсім. Музей, да? big... Тут музей, так? Headbig girl. Тут Хедвік Big doors. Даша. Даша. Що то за Head Big Dow? Чи Ну, Взагалі-то дуже тихо це містечко. Воно дуже гарне. Таке як містецький містець... квартал чи щось таке. Але тут така тиша, що взагалі... Я не знаю, можливо, літом там трошки буде чути. Зараз ворони хоч налетіли, хоч хоч знаєте, шуму наробили, а взагалі тут взагалі, ну, така ну, грубезна тиша. І воно так аж давить на вуха. Зараз ворони полетять і тут стане знов. Беш вікна для лучників. А як вона забирати? Саме кейписку. Воював постійно. Воював? Ну так, да, був. це последній. 13 тринадцатого в Сулите, до конца шестнадцатого. Не получается. Тишина пропала. и дочь. Мы тут на втором... Будет вокзал? Выходит, да. Дискотеки, вот покажи, будь Тут можно, я так думаю, дискотеки уложить. Да, да, так, чтобы на столах поселить видно

Знаки. Куда що? До Умані. 1215 кілометрів. Це, де тут де, портовий Та, порт Ханку, так? Да, в Шотландії. Де? В Швеції? Фінляндії. Фінляндії. 105. <клес> Ціла якась мистецька вулиця, слухайте. Але гарно. Тут Теж щось означає. О, народ, туалет. Опять.